Простите? Эй! Ой, пардон, не слышал. Чем я могу вам помочь? Да. Это плохо. Я пришел забрать машину. Ух ты, а вы парень неторопливый, ей-богу. Тачка стоит тут уже 2 года. Мы исправно выгуливали ее каждый месяц. Шины и аккумулятор, все в полном порядке. Вот. Спускайтесь на 3-й уровень. Лифты находятся в глубине гаража. Спасибо. Кстати, знатная у вас тачка, шеф. А, вон. Элеватор. Нормальная тут точилка. До места назначения 4 мили. Выезжайте с парковки и поверните направо. На следующем перекрестке налево. Держитесь правой стороны и на первой развязке сверните.
Хватит ли у вас мужества, чтобы спасти сына? Слушайте внимательно. Выезжайте на шоссе и попытайтесь проехать по встречной полосе 5 миль. Если не доберетесь до места за 5 минут, вы проиграли. Я смогу. Я сделаю что угодно, чтобы спасти сына. Если получится, я получу буквы для головоломки. Это единственный способ. Дороги назад нет. Если погибну здесь, уже ничем не помогу Шону. 5 миль по встречной полосе. Смогу ли я сделать это ради сына? Я должен сделать это ради Шона. У меня нет выбора. Походу надо. Двигаем. Сейчас, походу, так кнопки надо будет тыкать. Я готов. Давай. Черт! Смогу, смогу. До пункта назначения все еще 4 мили. Ну! Давай! Прочь с дороги! Нет! А ну давай! До пункта назначения осталось еще 3 мили. До пункта назначения осталось еще 3 мили. Воу! Ну же, прочь с чертовой дороги, вашу мать! Прочь с дороги, ну! Ого. До пункта назначения осталось еще 1 миля. А, черт! Твою мать! Нет! А, черт! Твою мать! Нет! Вы на месте. Пожалуйста, нажмите на экран. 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 Вы на месте. Пожалуйста, награда лежит в бардачке. Ключ от него спрятан в GPS. Награда лежит в бардачке. Ключ от него спрятан в GPS. Награда лежит в бардачке. Ключ от него спрятан в GPS.
Черт! Пять ред. Потно. Да, ну жестко. Что-то я брызнул. Аж давляк поднялся. К нашему сожалению, до сих пор не поступило никаких вестей о десятилетнем Шоне Марсе, пропавшем накануне. Теперь у полиции не осталось сомнений, что мальчик стал очередной жертвой мастера оригами. Если это действительно так, то ребенок еще Здравствуйте, жив, милая. так как этот маньяк Чем я могу вам убивает жертв помочь? через 3-5 дней после Мне нужен похищения. номер. Конечно, Для время вас? почти на исходе, Что угодно. и полиция бросила все силы на поиски. Заполните Это был анкету. Майкл Неди Айсиан. Мэдисон Пейдж, 27 лет, одноместный. Сколько у нас пробудете, мисс Пейдж? Пока не знаю. Номер 201, верхний этаж, лестницы во дворе направо. Спасибо. Совершенно не за что. Это уж точно. Ну, у меня же второй этаж. А что на первый поперся?
Что у меня номер 207 же вроде, нет? Нахуй мне номер дали? Эй, вам нехорошо? Я вызову скорую. Не звоните. Вы ранены. Вам нужна помощь. Помогите мне дойти до комнаты. Номер 207. Ключ у вас есть? Вы неважно выглядите. Сходите к врачу. Наверное, одно или два ребра сломано. Жить буду. Но как же больно. У вас рана на голове, похоже, глубокая. Его раны надо продезинфицировать. Я продезинфицирую рану. Будет немного щипать. Простите. Все нормально? Вот. Теперь не будет заражения. Спасибо. Парафенол, жаропонижающее. Применять только при очень высокой температуре. Никофрен 100, антибиотик. Показан при инфекциях. Вот. Примите. Это должно помочь. Что это? Это антибиотик. Антибиотик? Я не врач, но разве есть риск инфекции при переломе ребра? Ладно, попробую найти что-то еще. Ну, у тебя ж башка вскрыта, дура. У тебя могла кровь попасть. Открыта рана. Паракамол, обезболивающее. Применять при сильной боли. Не принимать больше одной таблетки в сутки. Вот. Примите. Это должно Что помочь. это? Обезболивающее. Поможет снять боль. На коробке написано принимать 1 раз в сутки. Думаю, не стоит превышать дозу. Я не могу ждать. На вашем месте я бы отлежалась денек-другой. Я хочу принять душ. Ладно, давайте помогу. Я подожду вас здесь. Крикните, если что.
Говорите. Я буду знать, что вы в сознании. Как вас зовут? Мэдисон. Вы живете здесь? Вы еще здесь? Да. Да, простите. Нет, я живу в городе. Я часто страдаю бессонницей. Засыпаю только в отелях, не спрашивайте почему. Когда совсем устаю, то обычно прихожу спать сюда. А я здесь проездом. А чем вы занимаетесь, Мэдисон? Кроме заботы о страждущих. Я фотографирую. Занимаюсь съемкой интерьеров для модных журналов. А вы? Я архитектор. Спасибо вам. Мне уже гораздо лучше. Ну, мне, наверное, пора. Кстати, вы не представились. Итан. Поправляйтесь, Итан. Это твой первый раз? Не понял. Ты первый раз кого-то убил? В первый раз в тебе что-то ломается. Потом привыкаешь. Что-то не хочется привыкать. Вот он. Сколько примерно? Процентов 40 игры я прошел уже. Мирослав Горда? Да. Лейтенант Картер Блейк. У меня есть пара вопросов. Нормас. Черт, не стой столбом, он же убежит! Эй, смотри, куда прешь!
Разуй глаза! Ого! Ой, завткал. Ого! Не лети! Не лезь! Держи его! Эй, ну ты даешь! Уже сделал. Похоже, мы поймали нашего мастера оригами.
Ванек, сколько мне еще осталось? Столько же, сколько я прошел, или меньше, или больше? Примерно. Мгм. Ну, как думаешь, часа три, за 3-3 с Вы половиной я просили пройду или еще? сообщить, если я что-нибудь вспомню. Можно зайти? За 4, наверное, может, Конечно. часа пройду. Выпить. Пальто. Позвольте повешу. Ща, тогда респект. Тогда сегодня прохожу. Выпейте? Да, стакан воды. Пожалуйста. Сейчас принесу. Спасибо. Я кое-что вспомнила. Может, это не важно, но в день, когда пропал Джонни, пришло письмо, Письмо? Что за письмо? адресованное отцу Джонни. Не знаю, что было внутри, но он прочел его и ушел, и больше уже не вернулся. И вы думаете, что есть связь между этим письмом и смертью Джонни, так? Что вы еще можете сказать об этом письме? Не знаю зачем, но я сохранила конверт. Отправлено из района Карнаби. За день до похищения Джонни. Ничего ценного. Разве что адрес. Адрес? Напечатан на старой машинке. Может пригодиться. Большое спасибо, Лорен. Что-то узнаю, позвоню. Стойте, я не могу просто сидеть сложа руки, пока вы ищете убийцу моего сына. После нашего разговора я все думала, и я пойду с вами. Помогу вести расследование. Вы не сможете мне помочь, Лорен. Это плохая идея. Поверьте. Если вы не согласны, я не отдам конверт. Все или ничего. Слушайте, это расследование очень опасное. А телохранителем я быть не хочу. А сколько у вас зацепок, мистер Шелби? Этот конверт может вывести вас на убийцу. Понимаю. Все съел. Дурацкая идея. Не буду отнимать у вас время, мистер Шелби. Стойте. Вы не такая, как все, Лорен. Что есть, то есть. Я просто мать. Мать, решившая найти убийцу своего сына. Так что, по рукам? По рукам.
Оставайтесь-ка вы в машине. Мы напарники забыли, куда вы, туда и я. Что нам здесь надо? Поговорить с Горди Крамером. С Крамером? Владельцем Крамер Констракшн? С его сыном. Думаете, он мастер оригами? Пока я просто хочу задать ему пару вопросов. Ну и тусовка. Крамер ушел в отрыв. Интересно, много он в это бабла вгрохал? Вкусы Крамера обсудим в другой раз. Долго нам здесь торчать? Стремное какое-то местечко. Я поищу Горди Крамера. Оставайтесь и ждите меня. Ладно? Хорошо. А я не смогу вам помочь? Вы видели Горди? Увы, нет. Виски чистые, без льда. Привет! Классно тут, а? Привет! Новые лица. Я тебя раньше не видел. Что ж, давай познакомимся, приятель. О, вот это правильно. Ты супер кореш. Мой друг, ты вообще супер кореш. У моей работы есть и плюсы. Я нашел себе друга. Там пятая стена сломана. Ну как вы? Мне здесь очень не нравится. Что удалось выяснить? Уйти бы скорее. Пока нет. Горди никак не найду. Но пойду искать. Терпите. Привет. Я ищу Горди. Не знаете, где он? Он где-то промелькнул. Вряд ли ты его увидишь. Он редко тусуется с гостями. Да ну. Зачем тогда эта вечеринка? Сам и спрашивай. Простите. Я ищу Горди. Я видела, как он пошел наверх. Вряд ли он сегодня еще раз спустится. Простите. Вход наверх запрещен. Слышь, Залушок, часы пробили полночь. Не хотелось бы превращать тебя в тыкву. Ты че, умничай? Вали, а то я тебе мозги быстро вправлю. Так я до Горди Крамера не доберусь. Надо что-то придумать. Воу! Видишь того парня? Знаешь, как он тебя назвал? Что он сказал? Скотина!
Я ему покажу! Эх ты, сукин сын! Ты чё сказал про мою мать, макака долбаная во фраке? Ты чё про себя думаешь? Ты чё крутой? Только я круче. Ты чё? Макака, ну и рожа. Ты макака. Ты чё сказал про маму? Ну, зря ты на меня попёр. Ты вообще знаешь, кто я? Ты знаешь, кто я такой? Филигранно пацанов надурил. Я не мысли. Мистер Крамер, Сейчас будет прикол. меня зовут Скотт Шелби, частный детектив. Я расследую дело мастера оригами. У меня к вам есть пара вопросов. Я бы хотел знать, что случилось с Джозефом Брауном. Пошли вон. Слышите? Убирайтесь отсюда. Что вам надо? Свидетель видел, как маленький Джозеф Браун садился в ваш лимузин. С тех пор его никто уже не видел. Я знаю, что вас арестовали и допросили, но один звонок вашего отца и дело закрыли. А что вы можете об этом сказать? Он заблудился. Я предложил подвезти его. Прибыла полиция. Я объяснил, что произошло, и меня отпустили. Вот и все. Ничего интересного, правда? Вы же не думаете, что я поверю в эту чушь, Крамер? Вы не в первый раз заманивали ребенка в свою машину. Полиция всерьез подозревала вас в убийстве. На вашем месте я бы придумал что-то получше. Иначе я сделаю все, чтобы засадить вас за решетку. Хорошо. Я мастер оригами. Я сажаю жертв в машину, топлю в дождевой воде, потом бросаю на пустыре с оригами, зажатый в кулаке, и орхидеи на груди. А все потому, что мне скучно, мистер Шелби. А это оригинальное и необычное развлечение. Вы довольны? Или мне продолжить? Разговор окончен. Уберите его!
ввязались в опасную игру, Крамер. Знаете, кто мой отец? Он шевельнет одним пальчиком, и завтра с утра вы не проснетесь. Это вам стоит бояться, мистер Шелби, не мне. Ага. Это правда ж? Блин, навряд ли это все так просто. Вряд ли вот просто взяли и в этот... вскрыли личность главного злодея.